Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся сегодня в Пушкинском районе, и сегодня нас ждет знакомство и обзор на легендарную печь от воронежского производителя Остов. Печь-камин Алиса 920. Это флагман, который стал легендой в 2025 году, и на этот год точно так же распространяется на нее большой спрос. Что ж, заваривайте чаек, а мы перемещаемся к камину. Перед нами, друзья, печь-камин Остов Алиса 920. Она появилась у нас, в принципе, была выпущена в конце 2024 года. Можно сказать, что в 2025 году она вышла в продажу. И за один год она буквально покорила сердца многих потребителей. И на сегодняшний день это самая популярная печь у компании Остов. Именно в данном ценовом сегменте. Давайте сразу ее разберем по компонентам и изучим вообще, из чего она состоит. Высота 920 мм, ширина 520 мм, глубина 410 мм. Вес печи 143 кг. КПД 80%, диаметр патрубка 150 мм. У данной печи выход дымохода верхний, здесь нет сменного патрубка, то есть назад мы не подключим, но это нам и не надо. Сама печь комбинированная, дверца и нижняя фронтальная часть выполнена из чугуна, остальные элементы выполнены из стали большой толщины. Вы, в принципе, можете заметить, здесь больше, наверное, здесь сантиметр будет. Могу ошибаться, вот, если там, как сказать, при желании можете замерить, но здесь не меньше, чем 8 мм, а скорее всего все 10. Топочная камера у нас футирована вермикулитом импортного качества. За вермикулитом у нас еще сам, собственно говоря, стальной корпус. Основание здесь у нас чугунный под, то есть камин не колосникового типа горения, а подового. Вот, соответственно, плюсы подового горения наверняка вы знаете, но на всякий случай повторю. При колосниковом горении дрова прогорают гораздо быстрее. Горение осуществляется снизу вверх, и дрова очень быстро прогорают. При подовом горении у нас подается кислород сверху, и дрова горят сверху вниз. Это более равномерное горение, дрова горят дольше, и горение более красивое и естественное. Итак, что у нас еще здесь в принципе имеется? Можете обратить внимание, над дверцей у нас щелевидное отверстие. Это у нас направляющая, через которую будет осуществляться опция обдува стекла или чистое стекло. На задней стенке у вермикулита в два ряда, в нижней части и верхней части отверстия, это у нас вторичный дожик. Ну и, собственно говоря, у нас помимо двух этих опций есть основная подача на горение. Осуществляется сверху. Вот. При этом у нас всего одна регулировка находится в нижней части. Интуитивно все просто. На себя это открытое положение, от себя полностью это закрытое положение. В нижней части у камина еще оснащен дровник. Мы еще чуть позже проверим, насколько сильно нагревается нижняя часть, чтобы ответить вам на вопрос, можно ли там хранить дрова и в каком количестве. И еще самое главное. Значит, внутренняя часть двери футирована толстым уплотнительным шнуром большого сечения, за счет чего у нас при закрывании дверцы мы получим хорошую герметичность. А хорошая герметичность проверяется управляемостью камина. Друзья, у нас, как вы заметили, стекло не совсем чистое. Это на самом деле мы оставили специально, чтобы продемонстрировать уже во время эксплуатации, как справиться со своей задачей опция чистое стекло и, в принципе, функциональность камина, как справиться с этой задачей. То, о чем я еще не сказал, у печи сзади, на заднем корпусе есть конвектор. Это дополнительный теплосъем, то есть он снимает избыточный нагрев и отсекает от задней стенки нашего дома. У камина еще предусмотрен патрубок притока воздуха извне.
находится в нижней части под дровником, диаметр 100 мм. Его можно, в принципе, увести назад, потому что на задней пластине есть, на заднем как раз конвекторе есть прорезь под приточный патрубок. Что ж, а на этом давайте приступать к розжигу и посмотрим, какие чудеса может творить этот камин. Итак, друзья, мы разожгли камин. Понадобится немного времени, чтобы он вышел на рабочую температуру. Как правило, в рабочий режим камин выходит где-то на 40-ю минуту. Как правило, за это время прогорает первая закладка дров, образуется угольная подушка, и уже на нее в дальнейшем вы сможете положить пару полешек, чтобы посмотреть, насколько хорошо регулируется камин. В тот момент, пока камин разгорается и набирает рабочую температуру, будет не совсем правильно, и вы не увидите вот этого эффекта от регулировки. А для того, чтобы камин быстро разгорелся, есть один небольшой лайфхак. Когда вы растопили небольшое пламя, то есть дрова схватились, чтобы горение быстро перенеслось на все поленья, нужно оставить приоткрытой дверцу, то есть оставляем небольшую щель. И как только мы убедились в том, что все дрова у нас схватились, и можно уже перейти в размеренное горение, тогда уже мы закрываем дверцу, и дрова уже горят более, как сказать, более размеренно, то есть не так интенсивно, как при открытой дверце, потому что неконтролируемый поток кислорода поступал в топочную камеру. Пока камин у нас все равно выходит на рабочую температуру, я вам расскажу, друзья, пару интересных фактов про компанию Остов. В этом году они открыли свое, точнее в прошлом, скорее всего, году они уже открыли свое чугунное производство, то есть все элементы, которые выполнены из чугуна на данной печи, это их собственное производство. На сегодняшний день у них не только каминные топки, как вы уже знаете, потому что они изначально славились каминными топками стальными, то на сегодняшний день они открыли здоровенный завод по отливке чугуна, чугун превосходного качества. Они используют ГОСТ 1985 года, то есть советский ГОСТ чугуна. И можно смело судить о качестве чугуна, изучая даже данную печь. Именно у Алисы, если мы говорим, чугунная у нас фронтальная дверца, как я уже ранее говорил, фронтальная нижняя часть, и вместо колосника у нас здесь чугунный под, собственно говоря, он тоже из чугуна. Вот эти три детали выполнены из чугуна. У Остова в модельном ряду скоро появится большое количество полностью чугунных печей-каминов. Вот это вас ждет впереди. Но, тем не менее, вернемся к самой Алисе. Ранее я говорил про пластину верхнюю, стальную. Мы с коллегами заглянули в техничку. Значит, толщина верхней пластины составляет 10 мм, как, в принципе, мы и предполагали. Толщина остального корпуса, который выполнен из стали, составляет 4 мм. Топочная камера у нас футирована вермикулитом, поэтому вся остальная конструкция, которая находится за камином по бокам, она полностью защищена от контакта с огнем и от прогорания. Поэтому смело можно сказать, что данная печь может быть наряду с полностью чугунными сопоставима по длительности эксплуатации, по сроку эксплуатации. То есть у нее ресурс достаточно большой. Единственное, чего боится именно эта печь, точнее боится футировка этой печи, это резких точечных ударов, потому что вермикулит достаточно хрупкий материал. Несмотря на то, что он потрясающий изолятор, он классно отражает тепло в топочную камеру, он имеет и свои недостатки. Это его хрупкость, поэтому со временем мало ли что, вдруг бывает и такое, что вермикулит треснул, сломался. Ну, это не проблема. Вермикулит у нас все-таки это расходный материал, его можно с легкостью заказать, купить, заменить, поставить. И к тому, что это сменный материал, который со временем мы просто поменяем, и у нас камин дальше будет работать и греть ваш дом, служить верой и правдой. Вот. Поэтому, что касается, в принципе, технического исполнения данного камина, у него все достаточно просто. У нас всего лишь имеется одна регулировка, которая отвечает за подачу всех трех воздушных потоков. На горение подачи воздуха на под, на опцию чистое стекло и на вторичный дожиг. Вот. Соответственно, сложного, получается, в камине ничего нет. Он, как вы видите, даже его геометрия и форма, узор, если он таковой есть, она достаточно простая. То есть с виду достаточно простой, непримечательный камин, но в то же время он очень привлекательный за счет того, что у него компактный выраженный дровник, топка приподнята на, получается, примерно 40 сантиметров от пола.
То есть с точки зрения эксплуатации, удобства там, закладки дров, он достаточно получается продуманный, потому что нам в течение всего дня раза 3-4, если понадобится закладывать дрова, нам не приходится нагибаться сильно низко, чтобы заложить дрова, пользоваться камином. Поэтому и 920 у нее модель называется, потому что у нее, собственно говоря, высота от пола до верхней поверхности составляет 920 миллиметров. Собственно говоря, наверное, это все ее технические особенности, которые имеются. Да, у нее еще заявленная мощность 9 киловатт. Это очень хороший отопительный потенциал. То есть у нас, если мы берем статистику загородного домостроения, основная часть, сейчас тенденция на каркасники деревянные, и большинство домов ограничивается квадратурой 100 квадратов. Большая часть даже укладывается в 80. Поэтому данная печь, она прям идеально подходит на большую часть владельцев загородных домов. Поэтому в этом плане она тоже получается универсальной. Ее мощности хватает за глаза. Это номинальная мощность, напомню вам. То есть номинальная мощность — это когда у нас пиковое горение прошло, пламя немножко село, и в таком режиме оно будет выдавать нам целых 9 киловатт. 9 киловатт — это равносильно тому, что мы прогреем или будем поддерживать в тепле дом площадью до 90 квадратов при высоте потолков 2,5 метра. Вот, это табличные значения, поэтому в действительности он, конечно, может протопить больше, но насколько много, мы точно не скажем. Это сможет сказать только потребитель, который поставит в большой дом такой камин. Итак, друзья, мы наконец очистили наше стекло. Да, остались какие-то участки небольшие, но это пустяки. Самое большое внимание, конечно, я бы хотел обратить внимание на горение. Мы уже 2 часа ровно топим. Пришлось побольше времени подождать, пока мы очистили все стекло. Вот. Камин уже давно на рабочий режим вышел. И сейчас как раз на готовую угольную подушку я положил 2 больших полежка. И посмотрите, об этом я раньше говорил, что для того, чтобы получить красивую картинку, не нужно закидывать много дров. Достаточно 2 поленьев на угольные подушки, и практически в любой печи вы получите необходимую картину. Сейчас у нас камин горит в интенсивном режиме. И теперь давайте посмотрим, как себя ведет камин. Стоит нам чуть-чуть перевести в закрытое положение. Но я думаю, комментировать не стоит. Хотя нет, я прокомментирую. У нас там одно отверстие вторичного дождика стреляет, но самое интересное — это пламя по верхней части. То есть у нас сами поленья не горят. Пламя вот прямо вблизи самого стекла фронтального и в верхней части. Это я еще полностью не закрыл. Давайте-ка еще. Картинка как будто бы потухла. Ну вот, вы сами все видели. И в том, и в обратном положении картинка очень быстро меняется. Мы можем получить различные режимы горения. В длительном режиме, то есть в закрытом положении этой регулировки, мы можем продлить наше горение до 6 часов. То есть мы заложили дрова схватились, задвинули, и 6 часов камин будет работать. Но я бы ваше внимание сакцентировал на чуткости, да? То есть как чутко и как красиво меняется картинка за нашим стеклом. Хотите медленное горение? Пожалуйста, чуть-чуть задвинули, и вуаля. Но это вообще сказка. Здесь на самом деле у камина можно поймать любое горение, которое вам нравится. Вот чем хорош Остов, точнее Остов именно в печах-каминах, они научились управлять пламенем. Управлять настолько круто, что мы можем просто поймать любой режим горения в нашей топочной камере. Хотим яркую картинку — открываем на максимум. Хотим что-то медленное, но при этом, чтобы пламя сохранилось, задвигаем на полоборота, на пол длины хода. Хотим — полностью задвигаем. И все эти изменения очень быстро реагируют. Это говорит о хорошей герметичности нашей топочной камеры и нашей дверцы. И говорит о том, что очень крутое технологичное исполнение подачи воздуха на все режимы. Особенно, когда как раз таки в интенсиве камин,
у нас там достаточно светло, что мы можем видеть всю футировку, но стоит нам задвинуть ее в закрытое положение, у нас становится очень темно, и мы видим только практически языки пламени. Ну, 9 киловатт на самом деле дают о себе знать. Находиться рядом с таким камином просто невозможно, потому что он выделяет огромное количество энергии. Всего лишь 2 полена, вот это интенсивное у нас, вот в таком, сейчас покажу, вот примерно в таком режиме горения нам будут выдавать целых 9 киловатт. 9 киловатт это очень большая энергия для, в принципе, для небольшого загородного дома. Итак, вот я поймал какую-то золотую середину, чтобы слишком сильно пламя не горело, чтобы слишком жарко не было. Пламя размеренно горит, и видны вихри на задней стенке. Как раз таки это вторичный дождик, который у нас сейчас вовсю функционирует. По примеру печи камина Astov Alisa можно смело судить о всем бренде, то есть о всей линейке печей каминов, которые у них представлены. У них большой ряд каминов круглой формы, овальной формы, на ноге, без ноги, прямоугольный. В общем, у компании Astov на сегодняшний день очень большой модельный ряд, он продолжает расширяться, и Alisa это, наверное, флагман на сегодняшний день, визитная карточка, с которой начинаются все разговоры про печь и камин, потому что если к нам заходит человек, подбирающий себе отопительное устройство, скажем так, с самого нижнего порога по бюджету, то перед вами встает Alisa. На сегодняшний день ее розничная цена 116 тысяч. Это весьма доступный ценник за ее функциональные особенности, за комбинированный корпус чугуна, стали и футировки из вермикулита, за такую потрясающую технологичность. Еще раз повторю и подчеркну эту технологичность просто в действии, а не словами. Так вот, продолжим. Помимо технологичности вы получаете все-таки красивый, достаточно привлекательный, небольшой по габаритам камин, который идеально может вписаться в любой ваш загородный дом, при этом имея небольшой дровник для того, чтобы уложить дрова. И, кстати, вернемся к нашему вопросу, о котором мы с вами обсуждали, можно ли сюда складывать дрова. Дело в том, что все, что ниже вот этой линии, даже так, вот нижнюю грань мы, допустим, видим визуально, где находится, все, что ниже, честно скажу, я руками дотрагиваюсь спокойно. То есть это ответ на вопрос, можно ли положить сюда дрова. Да, можно, но важный нюанс. У нас здесь находится приточный патрубок, то есть воздух, который используется для горения данного камина, потребляется через этот патрубок. Чтобы не осложнять функционирование камина, заполняйте дровник наполовину. Это придаст и красивый внешний вид, и вы не нарушите никакие там, не перекроете никакой канал подачи воздуха. Ну а если вы не хотите, так сказать, переживать, закрыли или нет, выведите гофру назад и входите в смежное помещение для того, чтобы он потреблял кислород для горения и не из данного помещения. Друзья, обратите внимание, что на всех этапах горения, кроме розжига, потому что в момент розжига мы пачкаем все стекло, когда пытаемся растопить камин, потому что он не вышел на рабочий режим, и воздушные потоки не работают идеально. Так вот, пропустим этот момент и обратите внимание, на всех этапах горения, когда у нас уже 2-я, 3-я, 4-я закладка дров идет, на всех этапах горения наше фронтальное стекло будет оставаться таким же чистым. Местами будут следы сажи, копоти, но процентов 90-99 очищается за счет высокой температуры, которая образовалась в топочной камере. Чтобы это достичь, нам достаточно не открывать нашу топочную дверцу длительное время после того, как мы заложили дрова. И вы получите красивую картинку, чистую футировку, как вы можете обратить внимание. То есть у нас камин с потрясающим внешним видом. Да, еще из особенностей, у нее под находится чуть ниже, чем фронтальная часть. То есть таким образом у нас с передней части получается бортик, за счет чего нам не нужен ограничитель для дров перед стеклом. То есть дрова уже находятся чуть ниже, чем фронтальная часть. И второй важный плюс, после длительных эксплуатаций мы заметили следующий нюанс, что, казалось бы, камин подового горения, то есть зола должна скапливаться на нашем чугунном основании.
но практически 90% продуктов горения вылетает в трубу. То есть здесь горение настолько чистое и качественное, что у нас практически ничего не остается, и даже не нужно ничего вычищать. То есть ни пылесос, ни инструменты, ни приспособления для того, чтобы очищать золу. Даже если у вас со временем образуется небольшая подушка зольная, оставляйте ее, она служит точно так же хорошим изолятором и защитой вашего чугунного основания от всяческого контакта. Что ж, друзья, давайте подводить итоги, потому что много об этой печи не скажешь, потому что она, вот честно скажу, она очень простая. Простая в чем? Во всем. В внешнем виде, во всех деталях, но при этом она весьма функциональная. Именно поэтому итог, я бы свел свой итог к тому, что она горит очень красиво, картинка регулируется потрясающе, КПД высокое, целых 9 киловатт, доступная цена – это самый важный весомый аргумент во всей этой, в совокупности. Потому что цена и все вот эти примитивные, казалось бы, особенности, которые выдают нам такую потрясающую штуку, как раз таки позволяют сделать выбор потребителю в пользу этого камина. И самое главное, в комплекте с камином идет специальная подставочка, вот такая решетка, которая ставится в топочную камеру, когда у нас прогорают дрова. Мы это сюда дальше поставим. Есть еще в комплекте керамическая плита, ставится на эту решетку, и мы можем готовить в данной печи. Более того, на этой поверхности, несмотря на то, что у нас пламя-гаситель из вермикулита и основной жар вроде бы отсекается, на этой поверхности можно приготовить чай, приготовить яичницу, то есть на сковородке пожарить что угодно и разогреть воду до кипячения. То есть помимо основной ее функции обогрева, вы еще можете с ней готовить. Готовить вкусно, готовить на всю семью. Поэтому, друзья, на этой ноте я, наверное, с вами буду прощаться. Всем рекомендую к приобретению печь-камин Alisa 920 от компании Astov. Не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал, нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин-Дом Масис. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах.